це було? Точно говоришь, точно. Я, кстати, наблюдала за тем, что сегодня высвистывала и слушала, и внимала. Была восхищена, конечно, не только тем, что она делает, а как высвистывает, вернее. Это абсолютно талантливо. Мы с моими коллегами переглядывались друг на друга. Как это получается? Это поразительно. Но она артистка. Как она прекрасно держалась на сцене, и это тоже вызывает уважение и поражение. Так вот, хотела бы сказать по поводу того, что мне бы, глядя на этот номер, хотелось, чтобы каждая девчонка, которая талантлива, которая работает над собой, конечно же, тоже хотела стать Золушкой. Не просто хотела, а чтобы действительно мечты сбылись. И я искренне тебе желаю, чтобы твои мечты или та мечта, с которой ты сегодня пришла на этот проект, тоже сбылась. И каждый зритель, который будет сегодня за тебя голосовать, стал твоей крестной феей. Удачи тебе, солнышко. Спасибо. Ігорю? Я не знаю, як дійсно можна так свистіти, щоб не зробити жодної помилки в двох композиціях. Причому, якщо композиція «Золушка» ще така більш-менш простенька, а Чайковський, Лускунчик, наскільки я зрозумів, так? Ну, складно. Ти молодець. Ну, і в тебе був прекрасний спектакль. Найкращий спектакль за 4 сезони. А ти була головною героїнею. І, чесно кажучи, мені твоє плаття подобається... Ну, ні, подобається також. Дякую, Ігорю. Да. Дякую. Спасибо. Молодець.